В этом году планируется отремонтировать 79 подъездов, 24 из которых по программе софинансирования. В ходе обеспечения контроля за надлежащим обслуживанием жилого фонда на регулярной основе будут проводиться проверки. В прошлом году в Ивантеевке по губернаторской программе «Мой подъезд» отремонтировали 43 объекта. За 3 года реализации проекта «Мой подъезд» в Подмосковье привели в порядок свыше 75 тысяч подъездов. Сейчас с горожанами и управляющими компаниями встречи по вопросу проведения ремонта подъездов проводятся регулярно.